все в прошлом. Прогулки, закаты. Прошу вас немедленно встать из колен. Вы сами во всем виноваты. Элен, успокойтесь. Не плачьте, Элен. Увы, ваших нынешних слез Ниагара не смоет следов ваших гнусных измен. Пускай в этом смысле и я не подарок, но я рядом с вами молодец, Элен. Довольно, долой ненавистные чары, долой ваших глаз опостылевший плен. Пусть новый глупец под рыдание гитары дает вам присягу на верность, Элен. Прощайте, сады моих грез, где когда-то резвились амуры и стайки камен. Ах, как я страдаю от этой утраты, сады сожжены. Успокойтесь, Элен. Не надо вытрячивать нижнюю губку, не надо играть отвратительных сцен, не рвите, пожалуйста, греющую шубку, которую я подарил вам, Элен. Не трогайте склянку с настойкой цикуты, не смейте кинжалом кромсать гобелен. Ах, как вы прекрасны в такие минуты! Элен, я люблю вас! Не плачьте, Элен! Зачем вы так безжалостны, Надин? Зачем? Зачем мольбы мои напрасны? Зачем я спать ложусь всегда один? Зачем я вас ларнирую в балете, когда заезжий вертоправ танцор, выписывая яди мыслейте на вашу ложу, устремляет взор? Зачем, преисполняясь думой сладкой, я ваше ложе мысленно стою и, гладя ваши волосы украдкой, шепчу тихонько, баюшки, баю? Зачем потом, сорвав с себя одежды, я упиваюсь вами, мономур? Увы, я не согрет теплом надежды. Простите за невольный каламбур. Надежда! Надя, Наденька! Надюша, зачем я вас так пламенно влюблен? Мне, верно, черт ступил копытом в душу. Но что, что я покупкой медлит он? Вечер, перемахнув через ограду, я, пойдя по лангу, ваш поле увидел я, что видеть бы не надо ваш голый торс, простертый по земле. Над ним склоняясь, слюнями ваши груди, этот утловатый хмурый господин. Он извивался точно червь на блюде. О, как вы неразборчивы, Надин! Любить иных — приятное занятие. Любить других — тяжелый крест, Надин. Но любить акулу в модном платье способен, видно, только я один. Бурным сиянием трава напомажена, всюду цикад неумолчное пение, в сердце поэта кровавая скважина. Ксения! Что ты наделала, Ксения? Верил я слепо, безумное иство, ты моя жизнь, ты мое воскресенье, чувства мои благородные и чистые. Ты растоптала безжалость, Ксения, помнишь? Летел я на крыльях в гостиную, и каково же мое потрясение? Рыжий подонок в манишке нестиранный жадно ласкал твои прелести, Ксения. Сбросив с балкона животное рыжие, дом твой покинул я в то же мгновение. Что ты наделала, девка бесстыжая? Сердце на клочья разодрано, Ксения. Свет окровавленный поплю тянется, ночь поглотила печального гения. Пусть мое тело воронам достанется, будь же ты проклята, Ксения, Ксения. В утренних розах и навеки застыну я, смерть урочует мне раны сердечные. Ненавистная, моя дивная, лютая кара, любовь моя вечная.